Всем привет, ребята! Всем привет, ребята! Я Тимичу, и сегодня мы играем в Варс опять. Как? Я уже сегодня играю 20 лет. И Так. Ну-ка. Давайте подождем. А вот о, тоже на красную команду. Ничего себе, ну только всякими там дурацкими кораблями. Уже с домиком. Ну, с домиками я, короче, один раз играл в одну карту. С домиком. Я проиграл. Ну, я лох. Сейчас я буду вас лох. Ну да. Почему ты по телефону? Отойди. Он застрял, да? Так, отойди отсюда. Как на кровать защитить? Что ты тут стоишь? Стоишь. Ну, зеленые не могли нам сломать кровать, они боялись. Все не боялись, хотели, ну, у меня союзники. Стоим. Быстренько всех отбили. Ну, я отбивал всех. Ох, замок заспавнил. Вот нормально. Долго пять нас кто-то. То есть не и нас, а меня. Шар, первый. Хала, шар, я вам сейчас тем. Так. Ну давай синий. Синяя голова. Это что тут делает синяя? Синяя какаха. Союзник, осторожно. Что он тут себе решил, а? Так, пусть отойдет. Давай, бери. Бери. Нельзя взять. Ау. Синий ты. Ты что делаешь? Это же больно. Так, лук. Вот три стрелы. Блин, нет. Стрел нет. Плохая защита, ну синяя. Не-не-не, лучше я пойду отсюда. Так сказать, нафиг. Ау, догнали меня. Еще на нашу базу идут. Что на нас идете? Синие. Ребят, что-то они на нас идут. Я охранник. Я буду охранять эту базу. Вау! Я не тупой охранник. Просто пробрались на нашу базу. Надоели уже эти синие. Ой, почему не нашел союзника? За великим охранником. Так, нормально. Сейчас куплю меч себе железный. У меня еще три остались. Оба. Все. О, ну вам капец синий. Вот так вот. Все. Теперь вы застряли навсегда. Я охранником. Пусть пока ломают этих синих. Союзники пусть ломают синих. Они сломают на ней. Я буду охранником. Ах ты ж. Синяя какашка. Я лучше подальше вот так вот иду. Союзники, почему они на синих не сломают? Еще скажите на зеленых. Блин, надо синих сломать. У них, оказывается, блоки есть. Чего? Денис, у нас тоже зажжёл, ладно. Ой-ой-ой!
Не-не-не-не-нет. Тут опасно. Ай! Все. Я на золотое яблоко. Тут опасно. Ребят, кто меня убил? Опять меня убили. Всеми ресами. Почему меня убивают, а? Ау-ау-ау-ау-ау-ау-ау-ау. Ай. Все, хватит. Хватит меня убивать. Что такое? Да прячет? Фу. Почему так колючит они? Сдалека. Все офигели уже. Хватит с меня. Союзник. Идите на синих. Хотя на зеленых пойдем. Так. Ой-ой, кажется, мне капец. Союзник. Стрей. Нет, ты сам сражайся. Ай, говнари, меня убили. Чем я там стоял? Сейчас крутую броню куплю. Все, хватит меня. Что на нас идет? Синие. Хотите нам кровать, да? Зеленые тут. А не синие, а зеленые. А ну-ка, пошли зеленые. А, вау! Да блин, я все потерял себе. Фу, дурацкие зеленые. Да я уже их уничтожу. Ну, все теряю себе. Хватит, ты что тут вставай? Я еще гарпик вернул. Ребят, что он тут встал-то? Ну, союзник лох, конечно. Ай, меня убили. Мы еще никому кровать не сломали. Синие нам... Зеленые, то есть нам с базы не дают выйти нормально. Ничего себе! Да кто меня бьет? Какой-то невидимка. Нет. Ну мало жизни. Ну блин. Ребят, ты что такое? Почему невидимка какой-то нас бьет? Нет, я доснимаю сейчас. Ну-ка. Убей их. Синий. Ну и меня зачем убил? Хватит меня. Ну блин, наша кровать не защищена совсем. Как так-то? Так. Всю нашу кровать. Ну-ка, ребят, вот так вот. Чтобы никто не сломал ее. Нельзя нашу кровать ломать. Хорошо, тут тут никаких вот розовых там нет, все такое. Давай, союзник. Ладно, сейчас мы их быстро размотаем. Я думаю, это крутые бесы. Не зеленые. Вау! Я его упал, хватит меня убивать, ну почему меня убивают? Да надоели, я никого еще не убил. Меня только убивать знают.
лох! Почему мне убивать надоели? Да блин, ты же с базы не можем выйти нормально. Что это за мост дурацкий? Я не могу выйти с базы просто. Положивать нормально. Все, хватит уже с меня. Гемшие. Какие-то. Так, ребят. Хватит меня уже. Сейчас я буду действовать. Вот тактика крутой, наверное. Потому что мне надоело уже. Чем ты на желтых строишь? Вот. Есть зеленая команда, на нее и строись. Кто-то слабаков желтый. С одного удара. Лохи даже защиту плохой просто. Конечно, у меня кирки нет еще. Блин, я забываю кирку купить. А мазик один. Так. Понемногу. Опа. А блин, выдержал. Я бы в бездну летел, как лох. Чем вообще походу? Зачем мне защищать кровать? Почему ты ломаешь защиту? Ее сломают вообще дурацкая защита. Союзник какой-то. Так. Нужно золото что? Не, верно заканчивать уже. Ну конечно. Так. Синий еще. Ну что, союзники вообще офигенно. Сломает кто-нибудь кровать. Синий на зеленых пошли все. Все идут. И все ходят. Я хочу сломать просто желтых. Чтобы их попал. Нет, я бы все потерял. И крутой меч. Из золота. Я хочу быть нубиком в Майнкрафте. Я не нубик в Майнкрафте, а лох бесполезный. Постой, все, и лох. Опа, ну-ка отошел. Ничего себе. Нет. Убил. Все крутые в команде. Ребята, это что-то нечто. Я ни на кого не могу пойти. Да, тут все на базе своей сидят. Охранники есть. Я плохой из меня охранник. Я лох, а не охранник. Все охраняют базу свою. Только я не знаю, где синий. Я хочу синим сломать. Тут другие пристают еще. Просто я хочу синим сломать кровать. А нет уж. Я им вообще не сломаю, они крутые алмазники. Я не алмазник и вообще не в алмазке. Тебе кажется, что они в алмазке. Ага, в алмазке все сидят. Зеленые охраняются. Все охраняют свою базу. Никто просто не сидит и дачится. Никто, кроме меня. Да отошел. Ну почему не упал-ка? Ай! У меня замедление. Ай! Ну блин! Опять убил меня! Чё ж меня все не любят, убивают! И где эта палка? Как он купил-то её? Надоело уже покупать! Что мне вздумается? Где эта палка? Я тоже эту палку хочу! Железный меч, что ли, у него? Ау, зачем я запустил? Вот я лох! Мне хочется больше лайков и больше. А у меня и меньше. Ну блин, ну
говнарский ролик. Нормально. Ага, там... Еще изумруды мне. Так. Еще чуть-чуть меня убили, как лоха она. Лоханок. Я снял, как я выиграл. А тут я никого не могу сломать. Просто никого, шинки. И я умер. Мне мало очень жизни было. Очень мало. Ну почему бы так быстро, что ли? Даже не выиграл. Нубик вечно выигрывает. Эти зеленые бесят. Все на своей базе сидят, охраняют все что угодно. Вот этот зеленый, 21 жизни. Он совсем офигел. Охраняет. Да блин, у него тут мостик есть. Ай, ай! Я не заметил. Какой плохой ролик получится! 0 лайков! Нет! Ну почему какой-то дурацкий ролик? Не буду его отправлять. Это хуйню вы.